Уважаемые жители и гости Карагандинской области, 22 ноября на территории области ожидается низовая метель, туман, ветер до 20 метров в секунду. В этой связи населению области необходимо строго соблюдать следующие правила безопасности. Воздержаться от поездок и пеших переходов за пределы населенных пунктов, не создавать скопления транспортных средств в местах закрытия, переждать непогоду в придорожных объектах, следить за информацией закрытия, ограничения движения или открытия автодорог на официальных страницах ТЧС и в социальных сетях. О всех фактах происшествий ЧС звонить по телефонам 112.